в Днепропетровской области, вот, в городе Орженькидзе. Ну, рос как обычный ребенок, в школу пошел. И у меня родители его вот, сдавали в музыкальную школу ходил, вот, на гитару учиться. Тоже отучился 4 года на гитару, потом что-то начал вот, пропускать от занятий, перестал. Хотя у меня хорошо получалось и дома, вот, и... и концерты вот, разные такие, академ-концерты вот, сдавал. Учился в школе, вот, поступил в школу, и в школе как? У меня тоже хорошо, где-то до 4 до 5 класса, вот, ну, хорошие оценки были, вот, получалось все. И потом вот связался вот компания такая у меня вот, с друзьями, которые вот меня направляли в другую сторону, вот, посмеяться вот, где-то, погулять, где-то урок пропустить, где-то вот такой мяч погонять. И так постепенно вот я начал пропускать вот, уроки. И понятно, что когда вот контрольные экзамены, а мне не было о чем сказать, и как бы два-два. После школы я вот, ну, как-то так не задумывался вообще, вот куда идти, вот куда поступать, вот, кем вообще стать. И я помню, вот уже месяц где-то, уже сентябрь прошел, в октябре вот родители мне говорят, что давайте как-то где-то учиться в училище, вот куда-то поступать. Я согласился, и мы поехали в училище туда. Было только две вот профессии, вот или повар, или маляр штукатур. Но я так подумал, что давайте говорю на маляр штукатуру вот, пойду. Взяли меня на маляр штукатуру. Учеба тоже, новые друзья, новые знакомства. Ну и в таком плане оно тоже пошло вот, э, как сказать, вот эти все уже, ну, сигареты, алкоголь, но там вот еще было интересное в городе вот наркотики. Вот. Ну, это все в училище было буквально вот, до 19 лет. это все на таким русском шло. Что, что получается в этой компании постоянно много друзей и уже начали вот и заниматься вот постоянно. Вот стипендия все уходила, получали стипендию. И просто эти все средства, вот они уходили вот на долги. Вот. Долг, когда ты брал вот себе вот покурить. Это продолжалось, вот, оно настолько начало затягиваться, что это было вот и утром перед училища, и в училище, и еще вечером. И постепенно все это вот такое, я, знаете, начал входить. Было и воровство обязательно, что, вот нужно, это все не стоит ни копейки, стипендий вот не хватает, ты не работаешь, ты учишься. И начали вот воровать даже. И постепенно уже надо такого доходило, что вот и в милицию уже не раз меня ловили. И вот наручники одевали, уже наказывали, на учеты ставили. И я видел, вот, что оно у меня вот, куда-то, знаете, ведет, таком. но еще не понимал до конца. родители мне постоянно говорили, что, ну, Илья, надо как-то одуматься, ну, зачем. Наказывали меня много раз. но оно все так, знаете, больше ожесточало, наказали, я думаю, не, я все равно буду заниматься тем, что я занимаюсь. Это вот, на улице это моя семья. А дома, вот что дома, вот постоянно наказывать, надо то делать, на огороде надо работать. И я этого вот всего не хотел. Родители постоянно вот за меня молились, и вот они тоже посещали вот церковь. Ну и приглашали меня вот с собой, я тоже вот с ними ходил. Но какого-то понимания, я понимал, с одной стороны, что это вот и правильно, но как-то вот на сердце вот оно ну, не ложилось. Было такое вот, после служения я вот, после, на служение, вернее, пошел, потом и вот, служение закончилось и все я опять иду к ребятам и вот мы вот опять это все начинаем и потом три часа ночи четыре часа ночи ты домой приходишь уже никакой и вот такое понимание было вот, и с ними вот и молились тоже там где надо вот и псалмы пели ну как-то это было не но меня не, не как бы не я жил другой жизнью Сколько раз это они меня, знаете, как говорится, вот, постоянно, Илья, вот, одумайся, вот, как, вот, посмотри на других людей как-то. Но как-то вот оно, знаете, как было закрыто для меня. Вот у меня было другое, я в этом вот всем развивался. И случилось так, что вот мои родители тоже вот собрались переезжать вот в другой город, вот, в Черниговскую область. А мне еще нужно было год вот остаться, вот, доучиться в училище. И они переехали, я остался сам. Потом вот был, я до дедушки вот приходил, и потом дедушка умер, и я остался вот один там. Один остался, устроился там, вот были знакомые ребята на работу. Ну, тоже работал, и опять все эти деньги спускал. И уже до такого доходило, дома начал выращивать это все. То, что среди молодежи это вот оно нормально, вот такой быстрый, легкий заработок, без всякого вот труда. И это все было привлекательно, то, что ну, там ты работаешь за неделю, например, ты зарабатываешь тут, ты зарабатываешь вот, это за один день. И все, что ты хочешь, покупаешь себе, вот живешь, что хочешь, одеваешь вот, в таком плане. И был один такой момент, вот один раз, вот из таких тоже торжеств, как был Новый год, и тоже получилось, я так, ну, помню, сильно много всего там было, вот гуляли так, тоже. И произошла тоже драка такой, все так понапивались, там понакулились, что я даже уже... Прошел час после того, я не помню вообще, что было, память вот так отрезала. И потом я помню пришел поздно ночью домой тоже такой побитый немного. И вот на следующий день вот я дома сидел, морозы тогда пошли такие, и вот знаете было время вот подумать вот о жизни, я начал как-то вот задуматься, думаю вот это мои друзья, да, мы тут с ними обнимаемся, потом ну, не можем что-то вот решить, поделить. И мне, знаете, мысли такие начали приходить, вот посмотри вот ну, на этих друзей, вот как ты думаешь, вот что, вот тебе нравится, вот какая у них жизнь, вот ребята по 30 лет, по 27, носы поломаны, ни семьи нету, ничего, вот постоянно вот одно — алкоголь, сигареты, наркотики. И вот такая жизнь, вот с утра до ночи. И... Я начал смотреть, что на самом деле вот оно ну, не приведет меня вот к такому, как многие люди говорят. Ну судьба такая. Я понял, что вот, я судьбу свою выбираю сам. И я начал задумываться о том, что меня ждет. И знаете, вот я это время, вот которое мне было, я вот, перестал вот, с друзьями вот, ходить, вот дома сидел, начал больше по дому помогать, вот, там дрова рубать. И было время у меня вот для Библии, знаете, я начал вот, Библию вот начал вот, интересно мне, знаете, стало, вот, почему вот как. И я помню вот этот переломный момент, где такой стал. Вот как-то я вечером вот стоял, вот, и вот, во мне, в моей голове вот начали иллюстрацию, вот, чем я жил, вот, чем я занимался, вот сколько людей вот я принес вот как бы нехорошего, родителям сколько. И знаете, оно так коснулось вот моего сердца, и знаете, я вот даже вот, ну, помолился, знаете, Богу, вот, и попросил у него прощения. Вот. Потом О том я увидел, вот, какой я вот человек, и я захотел вот, перемены, знаете, захотел перемены. Вот я помню, стоял на колени, знаете, даже вот плакал. И потом вот на следующий день у меня уже, знаете, вот как я для себя решил, что я хочу быть другим. И начал больше вот к Библии, знаете, к родителям вот, прислушиваться, на собрания вот посещать и читать. Вот пророчество я начал исследовать. Я увидел, что Бог, Он не просто где-то далеко, что Он рядом, что все идет по как он, как оно говорится, запланировано. И наступил такой момент в моей жизни, где вот я оказался на перекрестке, вот, и я должен был принять какое-то решение в своей жизни. Или я продолжаю заниматься этим, и я вижу последствия, или я вот выбираю вот жизнь другую, жизнь вот с Богом, жить честно, вот, идти трудиться, вот, и учиться, вот, развиваться, помогать вот ближним. И я, знаете, так вот думал и решил, вот, я выберу вот этот путь. И я увидел, вот насколько этот путь, вот сейчас вот мои друзья, вот с которыми я вот недавно с ними вот, общался, вот один сидит в тюрьме на три года, другому вот, дали 10 лет, третий вот постоянно колется, и все они так живут, и я вижу, чем вот занимаюсь я. Я вот в церкви, вот я не употребляю ничего, знаете, помогаю вот, людям, трезвый, вот учусь, профессию, я вижу, как вот моя жизнь намного вот лучше вот идет с Богом это благословение, и в семье у меня хорошие вот отношения, они вот родители мне помогают, тех отношений, которых раньше не было. Меня никто не ищет, меня угрызения совести не чувствую, вот, тружусь, вот, и все хорошо. На данный момент вот, я занимаюсь вот медико-миссионерским служением, и вот сейчас вот я занимаюсь вот в массажном кабинете, делать, вот, помогаю людям, вот, по здоровью вот и по возможности вот люди спрашивают у меня вот а почему ты так почему ты помогаешь почему ты не живешь вот как живут вот, ребята молодежь и я вот рассказываю о своем опыте как вот я познакомился с богом я рад вот именно что в свое время вот, господь вот, достучался до моего сердца что я вот с ним познакомился и у меня есть вот много друзей с которыми я общаюсь и я вижу все вот преимущества вот и благословения вот, быть богом быть в церкви вот, и помогать вот, людям